Национальный банк Кыргызской Республики в 2024 году провел эффективную работу по обеспечению ценовой и макроэкономической стабильности в стране, а также поддержанию устойчивости банковской и платежной систем. Несмотря на давление внешних факторов на инфляционные процессы, проводимая Национальным банком взвешенная денежно-кредитная политика позволила удержать инфляцию в пределах целевого диапазона 5–7%, в полной мере выполнив поставленные перед собой задачи. Так, по итогам 2024 года уровень годовой инфляции составил 6,3%, тогда как в начале года данный показатель составлял 7,3%. В обеспечении ценовой стабильности важнейшую роль сыграла учетная ставка Национального банка. В течение 2024 года учетная ставка была снижена с 13% до 9%. Это позволило поддержать экономическую активность в стране, сохранив при этом контроль над инфляционными процессами. В отчетном году объем международных резервов достиг исторического максимума, превысив $5 миллиардов США. С начала года данный показатель увеличился на 57,2% или на $1,8 миллиардов США. По итогам 2024 года Национальный банк получил рекордную прибыль – более 45 миллиардов сомов. Банковский сектор демонстрировал устойчивый рост ключевых показателей. Суммарные активы банковского сектора за год увеличились на 32,8%. Продолжилось активное кредитование экономики. Совокупный кредитный портфель банков за 2024 год вырос на 32,2%, составив 340,7 миллиардов сомов. Возрастает доверие населения к банкам. Соответственно, увеличился объем сбережений в банках. Объем депозитов составил 592,4 миллиарда сомов, увеличившись за 2024 год на 37,3%. Приняты эффективные меры по повышению доступности банковских услуг. Регионы были обеспечены соответствующей инфраструктурой, что позволило гражданам своевременно получать выплаты, пособия и пользоваться другими цифровыми банковскими услугами. Еще одним важным шагом стала отмена комиссии за денежные переводы посредством мобильных приложений и интернет-банкинга. Общее количество выпущенных банковских платежных карт по итогам 2024 года составило 9,2 миллиона штук, что на 33,3% больше, чем в 2023 году. Установлено более 62,8 тысяч QR-кодов в торгово-сервисных предприятиях. Более чем в 26 раз увеличился объем платежей посредством QR-кода. В 2024 году проведено 64,8 миллиона таких платежей на сумму 85,2 миллиарда сомов. Таким образом, Кыргызстан вышел на лидирующие позиции в банковском секторе ЕАЭС в части проведения платежей и переводов с помощью QR-кодов. Существенно продвинулась работа по реализации проекта «Цифровой сом», который станет дополнительной формой национальной валюты. Законопроекты о правовом статусе цифрового сома рассматриваются Жогорку Кенешем. В 2024 году в Национальный банк поступило более 2000 обращений граждан, каждая из которых получила объективное рассмотрение. Оказывалась консультативно-правовая помощь. Для защиты граждан от финансовых мошенников Нацбанк ввел период охлаждения при онлайн-кредитовании. Таким образом, Национальный банк по итогам 2024 года достиг главной цели, обеспечив ценовую стабильность и макроэкономическую устойчивость в стране, а также в полной мере реализовал поставленные задачи.